Интересно, конечно, люди отдыхают. Ну, что вы делаете? Здравствуйте, да, я гуляю просто. А вы? Я отдыхаю. А вы тут совсем одна, что ли? Да. А не страшно девушки одной в лесу? Нет, тут все знают. А у вас Пью пиво, да? Будете пиво? Да, я не против угоститься, конечно. И вот пиздец на самом деле тогда. Шел домой босиком. Пиздец, это история. Не, Ну. страшно оказаться на самом деле в такой ситуации. Я бы Варагову не пожелала. Может, ты сходишь, возьмешь еще пиво, там вот лежит.